И пропикаем технику и отправимся на карту Утес. Поэтому, ребят, никуда не разбегаемся, буквально несколько минуточек ожидания и отправимся в бой.
reaching towards the end of this week's show. Many thanks for tuning in. Make sure to follow me on facebook.com/MikeShiverOfficial and hit me up at soundcloud.com/MikeShiver for the latest tracks forthcoming. Full track listing will be up on my official Facebook, so make sure to keep an eye open there. Thanks to RD for a great guest mix over the last half an hour, and thanks to all of you for tuning in this week. I'll see you in exactly 7 days, same time and same place. Bye-bye. His method is brutal. His weapon is the beat. And his latest tracks are about to blow your mind. If he likes the way you move, he decides the way you dance. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ferry Corsten. This is Corsten's Countdown. Hey guys, welcome to Corsten's Countdown, number 377, with me, Ferry Corsten. Thanks for tuning in. Corsten's Countdown is a chart show where you are in control of the music, because right after this show, you can vote for your favorite track of this episode via corstenscountdown.com. As you know, your vote is very important and you will help to decide which three tracks I'm going to play again next week in the Corsten's Countdown Top 3. So don't forget it, your vote does count. Last week's Corsten's Countdown Top 3. Before we start with the show, I will give you a quick overview first of last week's Corsten's Countdown Top 3. At number 3 last week, Forburn, a new banger from Jacob Van Hagen. Last week's number 2, the beautiful Andy Durand remix of Still With Me by Chicane and Bo Bruce. 1. And we had a Corsten's Countdown hat-trick last week. For the third week in a row at number 1, Hyper Love, my new single together with Nat Dunn. Do we find Hyper Love for the fourth week in a row at number 1? Or do we have a new number 1 this week? Well, make sure you stay tuned, because at the end of this episode, I'm going to tell you which three tracks made it into this week's Corsten's Countdown Top 3. As always, I've selected lots of great new tracks for you for this week's show. In the next hour, you can listen to music from EDU. I have a new track from Coma for you guys. And later in the show, I will also play one of the tracks from Paul Oakenfold's Transmission album. But then, remixed by Mike Coughlin. This week's listener's choice is a track that got released 10 years ago in the summer of 2004. It's an instrumental techno trance track from a Dutch DJ producer. You have any idea which track I'm talking about? Well, make sure you stay here, because in about 30 minutes, I'm going to play this week's listener's choice for you guys. If you use Twitter, then don't forget to follow and use the hashtag Corsten's Countdown during the show, so you can stay up to date about everything regarding Corsten's Countdown. Hey, it's time for the music. The first track in today's show is called La Plage, and that's a new track from Joshi. There's no stopping him. Corsten's Countdown. Are you ready to dance?
Ну что ж, есть у нас пик команд. Значит, в команде Шакала у нас 3.90, 1.50, 100 и Т69. Ну а в команде Nexus 3.90 и 2.69. Ну что ж, ожидаем последнее приготовление команд и отправляемся с вами в бой. И сразу же раздаются команды в команде Шакалов. Посмотрим разъезд, как же у нас обернется ситуация. Докажет ли команда Экси, что они действительно достойны финала. Либо же команда Шакалов, пользуясь какими-либо преимуществами, победит и отправится в бой за финал. Ну что ж, команда Шакалов давит вторую линию, а команда Эксис опять-таки поднимается на шестую линию. И есть вылет, выходим в ангар и отправляемся опять-таки в бой. Ну что ж, случаются иногда такие казусы, вылетает либо клиент, либо интернет. Ну что ж, команда опять-таки готова и нажимаем кнопочку «Бой». Ну что ж, видимо, тот же самый разъезд у нас будет наблюдаться в командах. Да, точно так же двигаются команды. На этот раз все прогрузились. Диностики активно продвигаются и уже поджимается под балкончик. И, скорее всего, сейчас уже встретится с двумя 13.90 команды Эксис. И получает первый дамаг Т69 команды Эксис.
минус альтрактор. Он замечательно отрабатывает 90-ки, не получает дамага. Ну и все-таки попадает. Попадает. Ну что ж, 90-ки команда шакалов уже уходит на КД. Их поджимает команда Иксис. Но хочу сказать, что команда Иксис находится в хорошем минусе по ХП, но 13-90 обходят, и 90-ки на КД пока что. И первый минус команды Т-69, команды Иксис. Может, КДшатся теперь команда Иксис в Т-69. На 90-ки успевает откадешиться. Что ж, нужно забирать, не дать работать, не дать минуса. И обязательно есть минус 13-90. Нужно забирать следующего. 819 хп. Ну да, что успешно делает команда шакалов. И что ж, 115 хп, ребят. Есть минус. Забирает также Т-шечек. Ну что, что могу сказать, шотный Т-69 и шотный 13-90 команды Axis, 90 уже забирают. Да, шикарный бой от команды шакалов. Т-69 находится на КД. Но не в ноль, конечно. Умирает 13-90, но забирает, конечно же, Т-69. Ну что ж, команда Axis отправляется у нас вниз турнирной сеточки воевать за третье, второе, пока что за третье место и за возможный выход в финал. А команда шакалов проходит финал и сейчас будет ожидать уже своего оппонента. Что ж, ожидаем обновления турнирной сеточки и никуда не расходимся.
just heard Be Cool, an upcoming release from EDU. Up next, Departure, a new track from Canadian duo Carlin and Phil. And that one will be out soon via Flashover Trance. Countdown.
Corsten's Countdown. Ну и что ж, дорогие друзья, есть у нас обновление турнирной сеточки. Команда Grid против команды Аркады. Борются они за бой с командой Axis. Что ж, ожидаем, увидим, посмотрим, что будет, как будет. Карта у нас Утес. Значит, опять-таки, быстрые динамичные сетапы, быстрые бои. Ну что ж, ожидаем приглашений от команд, когда они у нас соберутся и будут готовы воевать, никуда не разбегаемся. И всем привет на Твиче, кто к нам только что присоединился. This was Not Okay, a new track by Dinka and Tanya Zeiger. And I just played the Chris O'Neill remix for you. Up next, a new track from Koma. After releases such as Mind Gamer, The Dark Knight, and Asylum, he's back with After All. Out soon via Cold Harbor Recordings. Ну что ж, команда у нас уже в сборе. Сейчас начнется пик. И отправляемся с вами на карту Утес. Команда Grid против команды Аркада. Кто у нас пойдет воевать с командой Axis? Все узнаем, все покажем. Все застримим. Upgrade your digitally imported listening experience to digitally imported premium. With premium service, you'll hear your favorite music in higher quality without any interruptions. Simply perfect. Visit www.di.fm/premium today for your upgraded listening experience.
Ну что ж, команда Grid выбирает себе 5.13.90. Пока что 4.90 наблюдаю в команде Аркады. Да, ну что ж, 4.90 и Т69 в команде Аркада против 5.90 команды Грид. Ну что ж, команда готова отправиться в бой. И что ж, кто же станет победителем? Ну, как всегда, никаких команд. Нет, все-таки есть команда. В команде Аркада. Сейчас будем наблюдать разъезд. Как, что, куда, зачем. И как у нас развернется ситуация. Ну, стандартно разъезжаются команды, все поджимаются под горочку. Т первые идут контролить вторую первую линию. This is what you've been waiting for. It will take more than just the skills. He knows the score. He brings you the latest and the best. Ну что ж, 90-ки поджимаются под горочку.
Есть уже первые прострелы. Что ж, команда Грейт активно наступает. 422 хп остается у 1390 команды Аркада. Но в ответ все-таки получает дамаг команда Грит. 90-ки команды Грит прям-таки активно атакуют. И есть первый минус. Первый минус команды Аркада. На КД отбегает 1390. Т-69 также получает большое количество дамага. Что ж, смогут ли команда Аркады отвоевать преимущество по ХП и вытащить этот бой, играя в минус один ствол? А 90-ки команды Грит разделяются. Забирает Т-1, и сейчас боюсь, что будут проходить уже на захват. Скорее всего. Ну что ж, 90-ки обходят. 90-ки команда Грит заходит уже в тыл. Поджимают противника со всех сторон. Команда Аркады сейчас не очень в хорошем положении. И сейчас, скорее всего, будет минус еще одного 1390. Да, забирает. Забирает следующего сразу минус 2. И что ж, команде Грит остается только добрать, что они и делают. Добирают всех 90-ков и Т-69 команды Аркады и играют чисто в ноль. Ну что ж, отличный бой от команды Грид. Очень жаль, что команда Аркады отправляется отдыхать. Ну что ж, команда Nexus ожидает команду Грид. Карта у нас будет Руинберг. Что ж, ожидаем опять-таки приглашений от команд. Кто же у нас займет третье место? Команда Грит, либо команда Nexus. И кто же у нас пойдет бороться за первое место с командой Шакала? On that album, you can find lots of cover versions from famous trance tracks, and this one was the Mike Coughlin 2.0 remix. You are listening to Corsten's Countdown, number 377, with me, Ferry Corsten. This Friday, it's time again for another full-on Ibiza party at Club Space in Ibiza. And my guests this Friday are Alex Kunari, Hook and Sling, and Super 8 and Tap. I hope to see you all there, guys. Please make sure to check out ferrycorsten.com for more info about me, all my tour dates and everything regarding Corsten's Countdown. And of course, very important, the free weekly Corsten's Countdown podcast. Hey, it's time for this week's listener's choice. And this week we go back to the year 2004. In the summer of that year, Dutchman Marco V released Auto Manual, a really cool tech trance track. And that one got requested by Nancy Dostinov from Kotka in Finland. Here it is, this week's listener's choice, Marco V and Auto Manual. Corsten's Countdown, listener's choice.
Countdown, your number one dance show. Countdown. Top 3. All right, it's time to announce the results of last week's voting. This is the Corsten's Countdown Top 3. At number 3 this week, last week's Corsten's Countdown hat trick, Hyper Love, my new track with Nat Dunn. 3.
is the song we're counting down from 10 to 1. This is Corsten's Countdown. Так, ну что ж, прошел у нас пик команд. И, значит, в команде Axis сетап выбрали таким образом. 1.13.90, 2.50.100 и 2.53. А команда Grid немножечко креативит и выбирает себе 2.13.90, 2.3T69. Ну что ж, по-моему, очень интересный сетап. Что ж, посмотрим, как его реабилитирует команда Grid. Мы не раз уже наблюдали, как они очень смело и активно играют. Ну что ж, бой за третье место сейчас произойдет. Кто у нас станет третьим, а кто пойдет воевать за первое и второе место против команды Шакалов, узнаем. Последнее приготовление у команд и отправляемся в бой. Что ж, команда готова, и мы с вами отправляемся в бой на карту Руинберг с очень очаровательными сетапами от команды Grid, ну и в принципе стандартным сетапом от команды Axis.
For the second week in a row at number two, Floorburn by Jacob Fenney. Ну что ж, господа, наблюдаем разъезд команд, и команда Axis преимущественно занимает город, и команда Grid проходит по шестой линии, я так полагаю. 1.90 уходит на подсвет города, очень интересно, как ребята воспользуются таким необычным сетапом для этой карты. И есть у нас вылет, и отправляемся в ангар. Что ж, происходит иногда такие казусы, когда отваливается интернет, либо клиент сам собой закрывается, поэтому... Вернулся игрок, и еще раз мы отправимся с вами в бой. Ну что ж, попытка номер два. Ну что ж, опять-таки, мне прям аж не терпится посмотреть, как воспользуется команда Grid своим сетапом универсальным, так сказать, уникальным, точнее. Что ж, тот же самый разъезд, и команда разъезжается по своим местам. Я так полагаю, что команда Axis будет находиться немножечко в дефе, а команда Grid опять-таки... наоборот, будет нападать, и возможно сейчас первые прострелы будут по 13.90. Ой, как плохо, не попадает команда Axis. Девяностик абсолютно вальяжно агрит на себя все танки. И команда Grid уже наступает на пятки, заходит в тыл. Не спешат они атаковать весов третьих с АМХами в городе. Ну, равно сильной гибели, в принципе. Правильное решение. И оттягиваются все на нулевую линию. 90 проходит для подсвета. А команда Axis наоборот таки встает в деф и готовится. Готовятся они принимать. Thank you.
есть в засвете 1390, по нему сразу пролетает много дамага. Выигрывает пока что своим таким чудо-сетапом команда Грит, и по дамагу выходит пока что вперед. Трейдинг выбирает ретрактора, который находился на подсвете. И начинается захват базы Т первым. Что ж, давайте, Axis, нужно как-то реагировать на эти действия. В любом случае придется выходить, в любом случае придется сбивать. Но как это будет сделать с наименьшими потерями, на самом деле трудно предположить. И 50-100 вместе с 13-90 обходят с тыла. Боюсь, сейчас попадут они под линию огня Т-69 и просто окажутся в ангаре. И да, 50-100 уже получает дамаг. 915 хп, пытается он пройти вперед, наоборот, надо прятаться, поджигает его. Т-69 в ответ таки тоже получает свой дамаг. И что ж, команда Axis уже подходит на сбитие захвата базы. Почему-то никаким образом не ответила команда Грит на выезд со третьего, и не пытаются они даже дамажить. Нет, есть, 13-90 простреливает. Забирают еще одного Т1. И что ж, два МХ с 13-90 остаются в очень таки плачевном состоянии. 137 хп у 50-100 остается. И продолжает Т-69 мучить, причем со всех сторон команду Axis. Даже не светится 69-й, абсолютно спокойно накидывает. Ну, 13-90 команды Axis на КД продвигается к базе. Видимо, тоже будут помогать как-то ребята отрабатывать базу. Он забирает все-таки Т1, счет равный. 44 хп у ИСа третьего остается. Что ж, нужно добивать. И есть минус. 13-90 делает минус. Есть разница 8 очков. И боюсь, у команды Axis сейчас большие проблемы. Поскольку нигде они не могут высунуться. Ну что ж, неужели все-таки они отдадут победу команде Грит, и команда Грит пойдет воевать с командой Шакалов за финал. Что ж, минута 17 у нас на часах до конца боя, и пока что явное преимущество за командой Грит. 13-90 получает дамаг. Нужно выживать, 90 ни в коем случае, нельзя сейчас терять свои хп. Т-69 пытается забрать 50-100. Т-19-90 отступает. И выкатывается команда Axis со стороны базы, и Т-69 не упускает возможности пострелять. Все отрабатывают ИСа третьего. И забирает еще одного 50-100 шотного.
так, 50-100 пытается забрать, но боюсь, что не получится. Да, минусует еще и 50-100. Ну что ж, 4 секунды до конца боя. Замечательная победа команды Grid. Очень интересный сетап они собрали. И поздравляем команду Axis с третьим местом в нашем сегодняшнем турнире. Что ж, теперь ожидаем приглашений от команды Шакалов на финал.
Ну что ж, наконец-таки команды потихонечку собираются и даже уже собрались, и начинается пик команд. Напомню, что у нас бой за финал. Кто же, либо команда Грит, либо команда Шакалов. Ну и пока что пикую технику. 2.50-100 выбирает команда Грит, 1.50-100 пока что в команде Шакалов. Ожидаем, видимо, думает над сетапом там команды Шакалов. И, возможно, что-то интересное предусмотрели Шакалы на этот бой. И что же противопоставит нам команда Грит. Три 50-100 уже в команде. Да, 3.50-100 и 2 ИСа третьих. И точно такой же сетап у команды Грит. Ну что ж, собираются пока что команды. Последнее приготовление. И отправляемся с вами в бой за первое место. Кто же у нас получит 14 тысяч голды именно сегодня. Что ж, ожидаем. Команда Грит уже рвется в бой. Ожидаем команду Шакалов. Видимо, какие-то последние приготовления уже происходят. Ну что ж, запустились у нас команды в бой. Наблюдаем разъезд команд. Кто же Шакалы, либо команда Грит, не раз удивлявшая нас своими тактиками.
Ну что ж, один на MX50-100 в команде Шакалов уходит на вторую и третью линию. Два АМХ команды Грид поднимаются также на контроль второй и третьей линии. И на горку, самое интересное, никто не проходит. Тэшечка уже в засвете. А команда Шакалов собрала основные силы и, да, выходят вперед. И с третьей за ними идут 2.50-100 по восьмой линии. Т1 рвется вперед, координатор, и... И выживает, что ж, не успевает из третьей отработать. И идут первые раздамажки, что ж, из третьей получает по дамагу. Помогает 50-100 ему. Забирает уже ИСа третьего команды Грид. Есть первый минус, прямо-таки буквально на первых минутах боя. Сразу же получает еще один из третьей от двух АМХов 50-100. Два ИСа третьих контрят АМХов 50-100 команды Грид. И выходит вся команда на 50-100. Что ж, обязательно нужно добирать. Сзади помогает 50-100. Остается 211 хп и есть минус. Отлично, успевает. Два ИСа третьих команды Шакалов забирают ИСа третьего буквально сразу же. Что ж, а 50-100 команды Грид пытается добрать 50-100 команды Шакалов. Раздамажки еще идут. МХ 50-100 пытаются добрать какие-то танки команды Шакалов. Но Шакалы пока что сейвятся. И есть минус у команды Шакалов. Что ж, затащат ли 2.50-100, которые уже активно продвигаются на захват базы. Но боюсь, что команда Шакалов успеет сбить. И забирают еще одного 50-100 команды Грид. И возвращаются, видимо, на захват базы. Шотные танки уходят на захват. И наблюдаем, как у нас произойдет сбитие. Успеет ли команда Грид забрать захват базы. 42 секунды. И нет, не успевает. Втроем уже встает команда Шакалов на захват. 11 секунд до захвата, и команда Шакалов продвигается на сбитие. Минусует тэшку, не давая ей даже доехать. Что ж, невероятный и отличный бой от команды Шакалов. И поздравляем их с первым местом. Немножечко не хватило команде Грид. Но мы их поздравляем со вторым местом. Тоже призовым. Поэтому, ребята, не расстраивайтесь, обязательно приходите. Ну что ж, а на этом у нас все. 68-й турнир по игре World of Tanks от ESL. 7-7, 42 очка максимум, командные бои. На этом мы заканчиваем. С вами был Озик51. И всем приятного отдыха. Всем пока-пока.